Да. Вчера у нас состоялось большое событие, 20 лет Национальной Федерации рукопашного боя Украины. Вчера были у нас мероприятия празднования этого события. Сегодня у нас уже с утра здесь эти соревнования в праворах. Конечно, мы смотрим, как выступают детки в таком возрасте весовой категории, там 20, чуть больше килограмм. Конечно, это умиляет. Дети работают великолепно, техника отличная, разносторонняя мы смотрим, как, хорошо подготовлены эти соревнования. Это соревнования, которые проводит областная федерация рукопашного боя, президент Сергей Николаевич. У нас практически здесь в области каждый выходные проводятся по всей Киевской области соревнования, где выступают дети с 7-8 лет и старше. В первую очередь рукопашный бой растит патриотом нашего государства. И поскольку рукопашный бой является тем видом спорта, который развивали наши деды и прадеды. Это вид спорта, который участвовал и победил в Великой Отечественной войне. И поскольку в этом году 70 лет освобождения Киева и Киевской области, в следующей Украине, эти все соревнования, вот эти в частности, посвящены защитникам ну, защитника Отечества. Поэтому мы желаем всем детям, родителям, чтобы они ну, преды, являлись отрасцом для Бога патриотами нашего государства первую очередь я хотел бы поблагодарить Александра Георгиевича, что он нашел время и возможность при его занятости посетить этот наш прекрасный турнир, который проходит в области. У нас в области всегда проходят не все турниры, они всегда проходят на хорошем уровне, на достаточно высоком уровне. И я думаю, что Александр Георгиевич посещает наши мероприятия. Он убеждается в том, что рукопашный бой в Киевской области развивается и развивается довольно большими темпами. Это Каждый то, что новый клуб, который организовался, тут же проводится все равно. Все, спасибо.